Ми з вами вивчаємо історію, перший курс, другий курс. Ми вивчаємо з вами ключові теми з предмету це Перша світова війна і яка Друга світова війна. На жаль, дуже мало в історії згадується про ще одну війну, яка в сумі рівно йшла скільки, скільки Перша і Друга світова війна. Тобто Перша світова 4, Друга 6 і ще одна війна, яка йшла 10 років з 1979 по 1989 рік. Це війна в Афганістані. І саме 15 лютого була 26-та річниця, коли були виведені війська із Афганістану. Ця страшна війна, можна сказати, була не на нашій території, на території сусідньої держави Південної Азії. Ми захищали інтереси іншої держави. І ці інтереси для Радянського Союзу тодішнього і для України також стоїло багато людських життів. В загальному майже 15 тисяч, з них 3 тисячі становили українці. І тому доброю традицію стало вже не один рік, що ми на свято захисника вітчизни, а зараз так вийшло, що ми якраз посередині між святом захисника вітчизни і Днем Дня Невиду від Завганістану запросили. Воїна е, Це підполковник сьогодні у інстанції, панов Микола Анатолійович. У 1979 році, по обоюдному соглашению двох государств між Бурсным Советском Союзом Республікою Республикой Афганистан. Согласно договору, який був підписаний 12 апреля 1978 року, о допомоги і добросусідству двох государств о по взаимной помощи, которая в основному внесла в себе помощь. военного характера. То есть в то время бывший Советский Союз, великая держава, э, имела самую, одну из мощнейших э, армий во всем мире. Поэтому руководство афганского правительства, не задумываясь, обратилось с просьбой руководителя нашего государства в то время о военной помощи. Генеральный штаб и вооруженных сил в то время вынашивался план помощи именно в течение короткого времени, нескольких месяцев. Но не сложилось то, что было в плане и в задумах руководителей нашего государства. При первоначальном вводе войск, а это начался, начался ввод войск в 1979 году, 25 -го декабря 15 часов по московскому времени первые подразделение 108 мотоцикловой дивизии 103 воздушно-десантной дивизии пересекли границу Советского Союза с Афганистаном на южных рубежах нашего Советского Союза по двум путям начала проливаться кровь и пошли первые потери наших соотечественников подразделения накапливали свою мощь и численность вооруженных сил Советского армии, которая входила в состав Туркестанского Нового округа, составила более 140 тысяч человек. В основном контролировали северную часть Афганистана, то есть южные рубежи нашего Советского Союза, и в основном восточную часть, так как которая граничила с Пакистаном, откуда постоянно перебрасывалась, перебрасывалась техника. Велись боевые действия в основном в дневное время. Ну и были моменты, когда ночные вылазки душманов тоже самое приводили к потерям наших вооруженных сил. Ну, безусловно, были на чеку, так как самая главная, основная задача наших войск была не в том, чтобы максимально поразить душманов. Самая основная задача и взять необходимое количество трофейного оружия, а самая основная задача была каждого подразделения с минимальными потерями выйти из поле боя э, при завершении того или иного э, боевого задача. Те орудия, которые именно э, применяли в Афганистане, они были совершенно секретны. В данный момент у нас на Юго-Востоке это орудие сейчас является близких подразделений самым основным. Это 150-м пушка. Вот это орудие, которое поближе видят. И вот именно в тех, в тех условиях, ребята, я вам скажу так, никто, конечно, не думал, как где-то увернуть, где-то уйти из тех позиций, где вы их... Почему? Потому что каждый старался собой прикрыть своих товарищей, своих друзей. Делились последние капли воды, делились последним куском хлеба. Можно сказать еще так, что горжусь тем, что... И рад судьбе, что все мои люди, все мои подчинения, они люди, солдатские сержанты и царь папочки, которые меня все мои подчинения, все вернулись домой живыми. Ну, здоровья много, многие, конечно, встречало, кто не приносил инфекционные заболевания, кто мучился от тех ран, получали осколочные ранения, не без этого, потому что, как правило, по статистике, каждый боевой выход нашего подразделения процентов 30 личных состав получали разной степени Видите, как оборачивается история совсем по-другому вроде бы успокоились мы после афганских событий четверть века прошло и тут на нашу землю опять пришло горе никто не думал не гадал что год тому назад начнется проливаться проливаться кровь наших соотечественников наших защитников Родины именно на своей же земле на Юго-Востоке. Каких-то тысячи километров выделяет нас от тех событий, где в данный момент и сейчас все-таки, как бы, конечно, хотелось бы, чтобы все эти соглашения мирным путем продолжили свое существование. То есть те соглашения, которые были подписаны в Минске руководителем государств, все-таки подействовали и приняли решение о прекращении боевых действий на юго -Востоке. Ну что, ребята, я вас призываю в первую очередь, чтобы вы достойно учились и ни на чем на плохом не разменивались. Свое здоровье, прежде всего, тоже берегли, потому что не за какие деньги, ребята, я вам так, поверьте, ни, ни, ни за какие деньги здоровье не купишь. Хочется, чтобы, и желаю вам, чтобы над, вашим, над вашей головой никогда не свисели пули, чтобы вы никогда не слышали запаха пороха, чтобы вы никогда не видели разруш... разрушения э, и последствия э, боевых действий, войн, которые приходят на родную землю. Вашим родным и близким самое главное здоровье, вам и вашим близким счастье. Я на хорошей ноте хочу закончить свое выступление. У кого будут вопросы, я с удовольствием, с радостью отвечу на любые вопросы, которые вас интересуют. Счастье, добра, мир нашему дому.